Здорово, дорогие друзья! Это снова я, Леха, и сегодня мы опять играем в Кэдбата. Сегодня мы играем в Франции. В... Ну, в Франции. Так, -с. посмотрим. Ага. Понятненько. Что там идет? Ну ладно, пойдем. Что там у нас там? Леди, леди киска, леди с киска, киска, -киска ногами Вот так будем жить. Посмотрите мои блоги. Ну, не блоги, а видео. Там вы увидите какая это лезь была раньше. Одно, она ли, бьет сдалека, это плюс. А минус она долго бьет. Коти, котик морской, да ладно. Пошел ты взад. Пошел, пошел, пошел взад. Котик морской. Не грози меня. Ой-ой. кто кого? Меня бьют. Есть. Пошел нафиг какие Котик морской. Да ты достал. Я тебе тоже сейчас покажу моего зубастого парня. Но для меня не проблема, в принципе. Так, посмотрим. Будем ждать. И мы побеждаем опять. Так, пока ничего не нужно, я уже вижу. Теперь мы в Германию идем. Если честно, я вообще ненавижу Германию. Пиво. Понятно. Ладно, будем дальше. Германия все равно не опытная. Я уже и был в России. Да. Я в классе с побеждал. Ну, в принципе, и там сложно довольно. Ну, кому как. Они вместе силые. сильные. Сильные. Не хилые. Как, оди... как идет. Так, так и так. Отлично идем. Если он босс не вы, идет. Ну, босс, ты называешь те, у кого очень много жизни, у кого очень мощный. Рак. Ну, кабан, все это вот. Вы посмотрите, это идет. Да, я очень вот чувствую. Это переголенькое, советую вам скачать. Можно и на телефоне, и на вам... компьютере. Как же ну, на так. Они мне... сделали, пожалуйста, индивиду. Как же я вас ненавижу? Мне еще заряжается сила. Ну хотя у меня там как очень жестко. Получайте, чтобы он не доставал книга. Он достает их. Советую сдаться. 5 ребята. Ребята, я прошу вас пос поставить хотя бы 5 лайков. И я выпущу завтра про Майнкрафт, окей? Okay? Давайте. Так. Прокачаем что-нибудь. Может, этого? Да. Недорогой. Все. Еще 4 раза. Посмотрим, кто будет. Сейчас мы отправляемся в Динмарк. Динмарк какой-то. Ой, лучше не смотреть на это. Ну, котейку выпущу И зачем мы плывем? Не, я ничего не справляюсь. А вы как думаете, ребята? Ну, только те, кто смотрит. Ой, я ничего не сильно. Ну, копейки. Прикольно тоже. мощно. Ой, они даже большой человек не вызывают. Фу, отстойненько! Ну, как-то не видит. Беру свои слова обратно. Он бросит... просто всех сносит! Да ладно?! Я сдохну сейчас Ого, как он идет. Он просто с первого мочит! Ребята. Помогите с силой лайков. Вы должны мне помочь. Я просто не справлюсь, вы понимаете. Он гигант, он не хилый. Мне надо гиганты своего вызвать. Давай быстрее! Капец. Все. Рыбина, давай не вставай. Слушай, ну первый его дай по, -третью, по -третью, тебе. Да не на но слоник. Слоник ты треклятый. Вы смотрите, как он громадный. У него сколько хп. Так, надо сходить пока. О, вон какой мой великанчик. Да, он не хиликий. Не хиликий. Два гиганта столкнутся. Получай. Получай. Ого! Что? Что за... Хе-хе. Я не буду этого слова говорить. Но это что за... Он с первого удара моего великана убил? Что за фигня? Что за байда? Даже сила лайков тут не помогла. Но я постараюсь этого падла пройти. Если проиграю... Так, мне надо быстрее. А, ды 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 Кстати, я да, он, Даже неинтересно играть, он одним слоном всех размочит. Так неинтересно даже играть, видите? Так да просто неинтересно играть. Я просто, я, я не понимаю, как это возможно вообще. Это отстойно. Но ну, я держу с заметьте. Да что я сглажу еще? Вы еще не уйдете. Ха. Пошли все в слону в пасть. Да! Да! Мы это сделали! Поставьте лайки, сила лайков помогла. Сила лайков помогла, помогла, помогла. А, больше нельзя до левела, до левела 8, ну ладно. Ребята, кто, если вы поставили лайки, вам огромнейшее спасибо. Тем, кто поставил лайки. Ну, у них народ человечков вообще офигеть. на хп много. Ды. Все, капец. Ребята, лучше разойдись. О, прям прикольно. Ха, хотел меня победить. А, а, -а ну чё? Я сло... второго слона я не переживу. Как бы не сглазить. Я его реально не переживу, ребята. Да, в принципе, я и не буду переживать. Не вон, сколько народу, даже если он боится, и все равно его замотают. Хотел Не, ну рыба вообще жесть. что-то с чем-то. новый котейка. Давайте посмотрим. Наверное, дорогой. Бон... Бондаг... Фигня какая-то. Я буду на это как пить. В коробках. Мне друзья говорили, что он мощный. Ну, в принципе, на этом мы и закончим. А, хотя еще... Сейчас, я хотел корову еще прокачать. И вас прокачаю. Одиннадцать. Ну, на этом теперь мы и закончим. И что я хочу вам сказать. Те, кто смотрели меня, огромнейшее вам спасибо. И пока-пока.